итогах работы нашего отделения. Ушек Мигараевна уже о работе района очень подробно рассказала, а я теперь расскажу про работу нашего отделения. С момента объединения двух фондов Татарстанский фонд грантно расширил спектр предоставляемых услуг. Могу сказать без сомнения о том, что на сегодняшний день в России нет ни одной организации, обеспечивающей такое количество выплат, которое представляет Социальный фонд России. Наше отделение обслуживает более 1 миллиона 114 тысяч пенсионеров, 331 тысячу граждан льготной категории и свыше 226 тысяч страхователей. Общий объем расходов за 2024 год составил более 384 миллиарда рублей. По сравнению с совокупным объемом расходов фонда в 2023 году расходы отделения увеличились на 46 миллиардов рублей. Территориальные органы СФР оказывают 213 услуг, подуслуг и сервисов. Всего за год нашими специалистами оказано более 1 миллиона государственных услуг. Ежегодно отделением фонда проводится ряд мероприятий по повышению уровня пенсионного обеспечения. Про индексацию нам уже более подробно рассказала Ушек Мигараевна. Я уже на этом останавливаться не буду. За прошлый год в республике назначено более 59 тысяч пенсий, в том числе 53 тысячи страховых пенсий и более 6 тысяч по государственному пенсионному обеспечению. Особое внимание фонд уделяет пенсионному обеспечению участников и инвалидов Великой Отечественной войны. В этом году, по случаю 80-летия Победы, президент России Владимир Путин подписал указ, по которому все ветераны Великой Отечественной войны получат единовременную выплату. Естественно, это будет осуществляться через наш фонд. В прошлом году сотрудники наших клиентских служб были закреплены за каждым участником Великой Отечественной войны. Они индивидуально сопровождали и оказывали полный спектр наших услуг. Это большая работа и большая ответственность. Поэтому, коллеги, давайте покажем ее на достойном уровне. То есть за каждым должен быть закреплен. Мы должны знать каждого лицо. Более того, на протяжении 2 лет фонд с момента начала специальной военной операции осуществляет полное сопровождение военнослужащих и членов их семей, чей запрос осуществляется в приоритетном порядке. Данной категории граждан отделение выплачивает ежемесячную денежную выплату. По итогам 2024 года наше отделение выплатило данную выплату более 331 тысячи военнослужащим и членам их семей на сумму более 12 миллиардов рублей. Указом президента России 2024 год был объявлен годом семьи, а социальным фондом, как никаким другим, уделяется большое внимание оказанию государственной поддержки семьям с детьми. Предоставляемый фондом материнский капитал является самым крупным в денежном выражении мерой социальной поддержки при рождении детей. Про индексацию я тоже не буду останавливаться, тоже Ушек Мигараевна все рассказала. С момента выдачи средства материнского капитала распределились более 400 тысяч семей на сумму более 148 миллиардов рублей. Кроме этого, с 1 февраля 2024 года на республиканский фонд были возложены дополнительные функции по назначению и выплате средств материнского капитала жителям Республики Дагестан. Начиная с 1 февраля 2024 года к нам поступило более 26 тысяч заявлений о распоряжении средств материнского капитала, и на сегодняшний день более 24 тысячам из них принято решение на сумму более 7 миллиардов рублей. Осенью прошлого года фонд начал осуществлять новый вид поддержки для родителей – единовременную выплату из остатка материнского капитала. Владельцы сертификата, не потратив свои средства в полном объеме, получили право забрать остаток средств в виде единовременной выплаты. Такую выплату остатка капитала получили порядка 4 тысяч человек на общую сумму более 15 миллионов рублей. По итогам 2024 года общий объем выплат семьям с детьми составил более 33 миллиардов рублей. Татарстанское отделение осуществляет ряд выплат по социальному страхованию. Социальному фонду России уделяется особое внимание профилактике и сокращению производственного травматизма и профессиональных заболеваний. Так, в 2024 году финансирование предупредительных мер составило 383 миллиона рублей. В этом году нам выделили практически 1 миллиард рублей, и мы эти деньги должны распределять между страхователями. Вот хотела бы здесь остановиться, чтобы ваши страхователи, ваши районы более активно участвовали в
данном мероприятии.